проведения с 18 марта по 31 декабря 2013 года. Подробная информация на радио. 18 лет. Смотри, какие звезды на небе яркие. Я день зашла, прям как тогда. Петр Петрович, ты чего? Это в тебе точно ёлочь. Да это Марьяна, вся на пальчик упала. Ладно, я сейчас... Что сначала? У вас вот трезвый образ жизни, я сейчас не знаю. Посигналь, что такое? Оба-на. И свалился, типа его сбили. Да вот пингавый под жопу. Придурочный. Да. Тащите ему ускоряется. Типа сбила. Эх ты, блядь. Вау! Куда ты едешь?